Газа нету, света нету. И хоть с дурой там. И воды нет. Потом мы бутылку воды наливали, грели. И ноги ходили. Я так мерзну пальцы много. И руки мерзнут в квартире. Спальня закрывалась, хоть не так холодно. А все равно тянет везде. И дронами и людей теперь. Ну так получается, что отстреливаются и попадает. Той дрон в дом и в квартиры. Две сгорели. потом еще одна сгорела. Нас Это там за... война не надо, она уже надоела девочка то война. Мирная хочешь жизни. За этой войне я уже себе сахара предбала каждый день платила. Воду не подвозили, потому что были обстрелы и хлебную машину обстреляли закрыли, и да. воду, воду да. тоже было а, такое. Воду закрыли, там... сказали воду болезнь. закрыли. А были на точках, а потом уже и на точке не привозили. Дальше уже просто жить невозможно. Просто ну, этот холод донимает. И, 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 в любой же момент можешь остаться вообще калика или не знаешь, что ты, что ты так что просто, просто была вынуждена. Я хочу быть на своих ногах. Я хочу, чтобы меня обследовали, потому что я полтора месяца пробежала. А меня, у, нас, ни, у нас в городе нет ни больницы, ни скорой. Нема, я просто лежала дома и все. Стульчик взял новый. Куртку красавицу оставил в коридоре. Ковер не взял. Шифонер не взял. Книжный шкаф не взял с книгами. Цветы мои, фиалки не взял. Я любимые расплодил их. Я еще хочу вернуться туда, схватить вещи.